Добрый день, уважаемые зрители, с вами доктор Константин. Сегодня у нас человек харкает, либо кашляет, отхаркивает кровью. Точнее, скажем так, что же это такое? Это кровоизлияние в ткани легкого, и с мокротой выходит кровь. Чаще всего западная медицина говорит, что это сердечно-сосудистые заболевания, либо проявления. Вот вам связь легкие и сердце, как мы говорили, как восточная медицина всегда твердит, что если вы хотите навести порядок в сердце, занимайтесь дыханием. Вот и все. Будет здоровое сердце, будет здоровые легкие. Тут у вас сразу вы убиваете одним выстрелом двоих зайцев. У вас здоровое сердце и здоровые легкие. При этом сразу по цепочке идет здоровая сердечно-сосудистая система. Почему здоровая? Потому что там энергия не может собраться. А если соберется, она быстро выйдет. Это избыточная либо негативная энергетика в виде той или иной болезни. Какой? Чаще всего кровохарканье может тоже вызываться пневмонией, тяжелым бронхитом, тяжелой стадии туберкулеза легких. Также у нас рак легких идет, ну и травмы грудной клетки точно так же могут вызывать кровохарканье. Что необходимо делать? Когда мы говорим, что тяжелое заболевание, легче всего провести диагностику 12 меридианов. Но до диагностики уже мы дали подсказку с первой минуты. Восстановите первое, что дыхание. Как бы тяжело не было человеку, учитесь правильно дышать. Вдыхая через нос, при этом расширяется диафрагма, нижняя часть легких. И потом при задержке дыхания, не надо слишком долго задерживать, не думайте, чем больше вы задержите, тем лучше, там кислорода больше у вас останется. Нет. И постепенно выдыхаете, тоже сужая диафрагму через ротовую полость. Такие дыхательные практики нужно производить утром и вечером. Но не перед сном, хотя бы где-то утром, допустим, после пробуждения это можно делать сразу. А вот вечером за 2-3 часа до сна. Тем самым вы сразу, говорю, у вас будут крепкие, здоровые легкие, легочная система, и крепкое, здоровое сердце. И сразу здесь идет сердечно-сосудистая система, и сразу все внутренние органы и системы. Потому что сердце является хозяином всех внутренних органов. Как сердце влияет на сердечно-легочную, то есть на легочную систему, пожалуйста, внутренний канал, как простирается меридианы сердца, посмотрите, и вы сразу же увидите, что вот эта избыточная энергетика, я извиняюсь, может скапливаться где? В меридиане сердца. Мы видим траекторию меридиана, пунктирную линию, видим, что контролируют легкие. Это мы показали один меридиан. А у нас за бронхолегочную систему практически отвечает 10 меридианов, 7 память моя не подводит. Вот потому нужна диагностика 12 меридианов. Почему? Потому что очень тяжело узнать у человека избыток энергии, который приводит к вот этим вот колебанием таким, что человек начинает кашлять, и кашляет он из-за чего? Из-за того, что не хватает энергии содержать физику в норме, либо ее много, и она выходит. Вот и все, элементарно просто. Здесь может играть и меридиан поджелудочной железы, огромную роль играет меридиан печени, огромнейшую роль играет меридиан почек. Вот я специально сказал 3 меридиана, которые откуда начинают свое шествие? Правильно, с нижних конечностей. Мы будем лечить вот здесь вот все, а искать надо причину в нижних конечностях в меридианах. Вот почему, когда, либо никогда нужно обращать внимание всегда, что не надо думать, что мы лечим легкие. Нет, нужно восстановить сначала меридианы, а уж потом, что, лечить физику. Вот так как тонкий мир контролирует физику, он ее и лечит, и содержит ее в норме. Но на первом этапе, первое дыхание восстановите, и второе, расслабляйте точку В15 синьшу при всех видах кровохаркания. Почему? Чтобы убрать эту энергетику с физики, именно с органа сердца, который мы показали вам меридиан, который контролирует что? Бронхолегочную систему, которая что? И выдает вот это вот кровохарканье. Данную точку следует расслаблять. Спасибо за внимание.